Вот рыбалка. Еще один в луночку вот в эту. Оба, чуть не упал. Все, пока связь прекращается. Макс, давай бурись нормально. Вот такая вот рыбалка веселая у нас началась под конец трудового дня. Такая вот природа здесь у нас. Оставили мотособаку Койру метрах 150 вещи, потому что не проехать. Очень глубоко, воды много, бассейн. Нет связи.